И мы, бляха, сука. Ебать, что он делает, видел? Все, врезался, ебался. Еще одного хотел. И второго уебался, блядь. Смотри запись. Совсем неадекват. Долбоёб, блядь, сука, нахуй. Свина ебаная. Впереди камера. Ох, хорошо-то как. Блядь, несет тебе таксист. Ну, что, дурак что ли, а? Куда его понесло-то? На-на! Хочешь видеть? Нет, я сказала. Тебе же папа подарил фонарик, ты его куда дел? Вот ёб твою мать. Сына. Кого ебут? Есть. Капец, а занесло или что? Хуй его Так не, знает. вроде бы нормальный, адекватный был. Аккуратно, тормози, блядь. Блядь, ну нахер ты. Все, блядь.
Нифига себе. Что случилось? Не понимаю.